Ну, вот я на Партизанской поляне уже минут 40 мучаюсь этой печкой. Все отсырело. И вот, да, наверное, минут 30, уже 40. Пытаюсь завести ее. Вот. Ну, спецсредств не использовал, только кусочек бумажки и травинки собирал здесь. Вот. Вот уже стемнеть успела, пока она завелась более-менее. Ну, вот. Так что сейчас я очень хорошо попью чаю, плотно покушаю. Наверное, часов 7 надо будет выдвигаться на Романкош. Я только что наконец попил чая. Там мне немножко не хватило, мне пришлось снегу потопить. Долго я топил. Уже 19:00. Слушай, а мне в 20 надо выходить. Так что сейчас я в темпе рублю дрова, так воду надо с собой взять-то. Вот, и иду. Вот такой вот я с фонариком. Ну вот, я только лишь попил чаю и только лишь начинаю топить воду. А у меня осталось всего полчаса, и потом надо будет уже просто бежать наверх. Даже раньше, наверное, чтобы там быть готовым. Короче, я надеюсь, 3 часа мне хватит. Ну, хороший такой огонек. Ну вот в каком состоянии костер у меня. Короче, в 9 я выхожу. Украинский Новый год по часу. Так. На московский я, может быть, успею. Сейчас подходили Катя с Петербурга, из Днепра, Олег с Игорем. Но они хотят лагерь повыше сделать. Так, полчаса у меня есть. Все. Даже больше, 40 минут. 21 я выхожу. Никакой с фонариком. Ну вот я уже начал кушать. Время мне 15 минут. Ну, я думаю, должен я успеть. Ловушки он какие-то. Точнее, в Краснокаменке салюты, не пойму какие. 21:45 пока что. Ну, вот я и покушал. До российского Нового года 2:30-40 остается. До украинского 3:40. Так что я рассчитываю попасть на вершину какого-нибудь из них. Все и две.